Безусловно, конечно, мозг состоит из жира. Здравствуйте. Здравствуйте. С медиком только что общался. Из чего мозг состоит, выясняли? Так, из чего? Из серого и белого вещества. И с... Ой, не льстите, и... ой, не льстите. Да. Не льстите себе, человек, из жира. А, ну, по факту, да. Вот. А вы, значит, ну, скорее всего... Но имеете отношение. У меня этому... позитронный мозг, позитронный. Вы медик? Нет, почему? Я просто из другой цивилизации. Угу. Понятно. С Срептилоид, да. Ясно. Как вас зовут? Степан Андреевич. Ну, для вас. Степан Андреевич, меня Егор. Очень приятно. Вы откуда, вот. э, а, Егор? Скажите, пожалуйста, с какого вы города? Так я же вас первый спросил, вы откуда, Егор? А, смотрите, ну, ну как, ну, правильно сказать, я с крайнего севера сам. Вывезу вот. а, тебя я в Тундру, знаю, у вас есть а такая песня. Граница с Норвегией. С Норвегией, значит. Да. 35 КМ а, от Норвегии. А родились, наверное, в Воронеже. А, нет, я туда переехал позже. А, родился я в городе Чернигов. Это был еще Советский Союз. Я рожден в 1989 году. В Украинской СССР, вот. значит, и на агент. На но, ну, по факту так, но извините. Я не знаю, не знаю. Тут пускай. На это я не могу. Тут пускай ваши органы разбираются ваши. да? В Норвежске, или какие они там? какой у вас там город рядом? Нет, ну я сейчас Воронеж так. А вы сейчас в Воронеже все-таки? Да, да. Вот что вы меня путаете, я не могу понять. Вот. Точно вы шпион украинский все то то на, на границе с Норвегией, то в Ворон. Смотрите я и, и я родился. Я, я родился в, в городе Чернигов, да, в Украина. В Украинская Ссср, да? Да, и потом, ну, мне годик был, ну, ну полтора где-то, у меня отец военнослужащий, он ну, поехал на границу с Норвегией, вот, на подводной лодке, у меня отец ну, подводник. Ну, украинец, скорее всего, тоже. Нет, нет, э, русский, у него э, все корни из Кабаровска вообще в Хабаровске тоже полно украинцев живет. Я совершенно четко помню, что Северный флот Советского Союза, офицерский его состав, процентов на 75-80 состоял из выходцев из Украины. Серьезно? Да. Офигеть. И я не знал этого нюанса. Ну, откуда бы? И никогда не спрашивал у отца. Ну, кстати, я, блин, спрашивал. Нифига себе. он сейчас служит? Не, ну он уже все на пенсию. Он у меня 60-го года рождения. Понимаю. У уже Офицеры собирались, когда вместе пели украинские песни, я как сейчас помню. Да? Нифига себе. Не, ну я просто не знал. Я не к тому, что я хочу проверить. Не-не-не, Он... вы меня и не проверите, только у отца, когда спросите, тогда и узнаете. Ну а да, а да, да, мне, мне прям интересно. У отец служил на Северном флоте, в морской авиации Северного флота. Ну, значит, мы... Не, я этнически тоже украинец. Я этого не стесняюсь и не боюсь абсолютно. А, да просто, я абсолютно... просто не все верят, что в России могут жить украинцы. Почему-то люди очень странно на это реагируют. А что Но, делал в Чернигове морской офицер? А так мы из Чернигова сразу и свалили, я, я там только... Это он еще молодой был? Еще. Да да да. И у меня получается, то, что у меня остались и ну, дедушка с бабушкой там. А он Вот только... вот вот вот. Я только не пойму, а что вы стесняетесь своих украинских корней? Ну, а я не стесняюсь ни в коем Я спросил, дедушка, отец у вас был украинец? Вы говорите, нет, русский. А тут же дедушка с бабушкой. Нет, но он а, этнически... А, нет, у, а, они русские. У меня вот... Чернигове мамка, русские. В, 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 вот мамка, да, а она была украинской. А, это мама на дедушка с бабушкой. А куда же ты, а? Жаль, жаль, мобьего размотали жаль жаль не, не, не надолго бачишь игорь десит, не надолго а жаль было бы краще, если бы было надолго мы бегло сто процентов размотали ну, аккуратно аккуратно сласка. вот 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 нормально вот нормально Здравствуйте. у тебя какие Привет. планы -ка. на завтра если не секрет я смотря где ты я смотрю, где ты. Это не тебе вопрос. А я ответил, мне не, не сложно. я ответил, мне не, не сложно. Ну, понятно. Какие мы завтра планы? Проснуться, улыбнуться, письку памы. Взять сняли, билеты сняли. На, самолет на самолет в Омск и прилететь к тебе, дорогая. В Омск! В Омск! Прилетай. Откуда ты беда узнаешь, беда в могу? том, что Придор, над Москвой вll. у нас и сегодня и, небо, нас и, и, небо и, закрыто. М -м. А так бы я прямо а как бы я на, крыльях на, на крыльях любви. Прилетает. Ты будешь моим любовником. Почему любовником? Почему? Мужем? Почему ну, это моего его, на его, на его А он уже там. Тогда вообще <св> прекрасно. <св> это я прекрасно, помогу тебе оформить. Ну, ты поняла, что оформить, да? Да нормально я зарабатываю. Я подполковник да вооруженных сил российской федерации. Работаю в Белгородском городском военкомате. Начальником юридического отдела. Заместителем Белгородского военкомата. Так что, что делаете, с, что, с твоим Вин? мужем отдыхай. Мы все, все эвакуируем. Нет, давайте мы моего мужа ставите в покое. Чего? Зачем он тебе? Смотри какая ты красота. Мы с тобой как зажжен. А можно его домой вернуть, пожалуйста? Или меня туда, к нему? Тебя можно. Приезжай тебя ко мне. Можно, приезжай ко мне. И через мой кабинет, кабинет отправляем тебя, тебя. С контрактом к нему. С контрактом к нему. Хорошо. А сколько будете платить мне? Ну, смотря кто ты. Я какая я у, у военная учетная я, специальность? Я на учет на за контракт сразу 4 миллиона 200, миллиона 200 тысяч, рублей тысяч рублей подпишем. О! Я еду. Давай, номер записывай. Давай, номер записывай. Проще позвонить чем у кого. Мой время. записывай. Мой записывай. Запиши. У тебя есть телега? Да. Да. на тебе мою телегу пиши мне, дорогой. Хорошо. Дай сейчас копирую. Хорошо. Дай сейчас. Тут, ну, Настенька. Настенька. Я Фрося. А чё же Анастасия нас а Анастасия, Телега? Да. Это на меня. А что ж ты мне чужую телегу даешь? Так мне тоже интересно. Так хотя бы покажись, я тогда. покажись тогда. Я с кем я попала контракт, ты не подписываю. Так я вас вот не знаю. Так приедешь и познакомимся, познакомимся поближе. Настенька. Настенька. Здравствуйте. Вы Настенька? Вы Настенька? Я Дарья. Сколько вас там? Сколько вас там? Две. Я Настенька. Так, знаете ли, командиру врать плохо. Ой, простите, пожалуйста. Нет, не прощу. Нет, Уж кого не прощу. кого? Уж кого кого? Муж, значит, ну, будет служить до конца муж, своего, значит, если нет, до своего. Я решил. Ну я не скажу. Я все равно узнаю. Наш так. Не Давайте не мы с вами это. Вась-Вась, договоримся. Так приезжай. приезжай. Гудки один Белгород. Белгород. Кого? Белгород, говорю. Гудки на один. В Белгород ехать? Ну, ты же хотела контракт подписать. О, вам тоже доброй ночи. Ясно. Ясно. Все вот такие. Все вот такие. Нужное слово. Она в загул. Она в загул. Я вообще-то верная лишь бы гробовые получать. Я не отпускаю своего мужа туда. Я с вами не могу беседовать, я вас я увижу. не могу беседовать. Но настанет день, обязательно, он настанет а он обязательно, обязательно настанет. Он обязательно. Когда вопрос подписания контракта станет неактуальным. Когда президент, ах, какой человек, подпишет очередной указ, уже не о частичной, а о всеобщей мобилизации. И вопрос «отпускаю, не отпускаю» стоять не будет. И у мужа стоять не будет. И тогда я буду для вас именно тем человеком, который сможет порешать ваши вопросы, но уже по-другому. Деньги будут Подождите, уже идти в том направлении. Я объясню. У меня муж даже в армии не служил, он не годен в армии. Это так же не вы не решили, вы же не медкомиссия. Медкомиссия, медкомиссия это я. Медкомиссия. Это, это я. я решаю, кто годен, а кто не годен. Так он ходил в военкомат, ему сказали, что он не годен. Ничего, а ничего. Вы спрашивает? знаете, что в соответствии с указом президента о частичной мобилизации, представитель любого из военкоматов нашей огромной необъятной страны имеет право в социальных сетях с помощью э, сайта госуслуг выручать повестки любому гражданину Российской Федерации. Любому, без исключения. Так что, годен он или не годен, буду решать я. Только я. А можно мне повестку? Я готова. Так я тебе номер телефона напишу, ты приедешь, билетики мы тебе оплатим, ты подпишешь контракт, пока это еще возможно без повестки. Пройдешь через мой кабинет и на фронт к мужу. Я не могу, у меня ребенок. Обещаю, обещаю. Вкус у вас никакого... А кем я там буду работать? Пока. Окопной женой будешь. Муж же есть? Муж уж есть. Есть. По Ну, а ты будешь женой на Ну, а ты будешь женой накоплен. Готовься. Ты там подмываться собралась? Иди.